птичка. Птичка кушает дыню. Дыню кушает птичка. Зайка. Сладкая зайка. Сами покушали. И птички дали. Такой вот кусочек кушает. Жадно. Знаешь, он пытается всю корку у меня вырвать. Mm. Симпатяга. Трусяка. Лысик. Трусеночек. Мне кажется, если он клювом так двинет, видишь, он пытается отобрать всю корку. Так тянет на себя. Прикол вообще, да? Трусяка. Ну, ты мне клюешь. Трусенок. Ну, отдай мне эту корку всю. Ну, еще можешь поснимать, он еще не доел. Ты он... его совсем в угол загнал. Нет, он сам так встал, куда я его загнала, я держу ровно. Симпатяга с ластами, да? Милота. Ну, что ты мне по пальцам клюешь? Мелочень. Я просто от него пытаюсь руки держать подальше, а то он с клювом. Он птица с клювом. Я кину тебе в коробку, сам поешь. Ну, он корку может заглотить, не знаю. Да, думаешь, заглотит. Если кину, что он будет делать? Будет сам есть? Найдет? Да, смотри, если что-то корку, чтобы не съел. Он целиком ее пытается проглотить. Пусто. Сейчас еще проглотит. Ну, корку, по идее, тоже съедобная. Не сможет он. А, пытается целиком. Ну, куда-то целую эту корку. Что, реально пытается, да? Зачем целиком-то? Вообще жаждет. Напихивает себя. Ну, может, порезать ее на кусочки? Да не надо корку-то. Лучше срезать мякоть и отдать ему мякоть. Мелочь. Корку-то.